Схема работает. Долгоиграющая чурка. Я решил просто нагреть чайку. Зима -5. В следующий раз хочу по полной ее использовать. Пожарить, что-нибудь сварить, закипятить чай, все вместе. Один раз разжег, и все, и никакого костра. Можно с собой в лес принести заготовочку, поджечь и часа 2 спокойно все подряд делать на ней. Жарить, кипятить, варить и греться. Вот такое вот небольшое включение сегодня. О, вода закипела. Пол котелочка, ну буквально за 5 минут. Ладно, всем спасибо.